Всем здравствуйте! Я рада приветствовать вас на своем канале «Знаки Вселенной». С вами Ксения. Я вас благодарю, мои хорошие, мои замечательные, милые, добрые люди на моем канале, за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, комплименты в мой адрес. Мне очень-очень приятно, правда. Также благодарю всех спонсоров моего канала, девочки, кто присылает мне донаты. Раминочка, Мариночка, Олечка, Светочка. Девочки, огромная-огромная вам благодарность от всей души. Пусть вам всем вернется в миллионы раз больше того, что вы для меня делаете, что вы мне желаете. Я благодарю вас всех, кто доверяет мне, кто остается со мной. Так, а сейчас будет тема «Возрожденная, как птица Феникс, восставшая из пепла». Куда ведут вас высшие силы? Какой опыт вы пережили? Давайте посмотрим, спросим у высших сил, что вы должны понять здесь и сейчас. Настройтесь, пожалуйста, на себя. Подумайте о себе, назовите себя по имени, назовите свою дату рождения. И мы обращаемся к высшим силам. Пусть нам дадут информацию о том, куда вас ведут высшие силы. Какая задумка у высших сил на вас, да? Что вы должны понять здесь и сейчас, если кто-то запутался, кто-то не понимает, не видит, возможно, свой путь. Итак, сначала делаем сигнификацию на вас. Расслабьтесь, смотрите спокойно расклад, слушайте. Можете сделать себе ваши любимые напитки, можете заниматься вашим каким-то любимым делом. Уже увидела трудный путь у кого-то, очень тяжелый, трудный путь, тяжелая судьба. Вот, опять эти энергии у нас недавно были, да, на раскладе. Очень трудный путь, действительно. Итак, кто меня сейчас смотрит, кто пришел на канал? Какая девушка, женщина меня сейчас смотрит? Девушка сейчас проходит действительно какой-то урок, опыт. Что хочу сказать. Или вы одиноки сейчас на данный момент. Даже если вы с кем-то живете в семье, вы себя чувствуете одинокой. Вы вообще любите побыть наедине одна, что-нибудь почитать, посмотреть. У вас действительно серьезная задача на земле. Вы сейчас или уже заканчиваете свой урок, или входите в него. Сейчас будем смотреть, с чем связан ваш урок, ваш опыт. Вы здесь очень мудрая, очень умная. У вас очень много знаний в голове уже. Многие, кто меня сейчас смотрит, даже учителя, преподаватели, да, уже до такой степени много знаний, что кто-то из вас уже преподает, обучает чему-либо. Или вы только будете вставать на этот путь, или вы вот только будете подходить к этому моменту. У Вселенной нет времени, поэтому слушайте внимательно информацию, которая идет, и смотрите по вашей уже жизненной ситуации, да, что вообще сейчас происходит с вами. Чувствуете. Но вы, если одиноки, допустим, если у вас какие-либо проблемы в отношениях с родными, с близкими, то вам нужно пройти путь отшельника. Вас обязательно заведут на эту дорогу, чтобы вы побыли в одиночестве. Для чего это происходит, я сейчас расскажу. Не бойтесь, когда у вас
наступает момент, когда вы одна, когда вас не понимают близкие люди, родные, друзья. Вы особенная, вы другая. Возможно, у вас определенная миссия на Земле, и поэтому вы и будете отличаться от других людей. Многие будут вас не понимать. Может быть, вы сами отдаляетесь от людей, да, по каким-либо причинам. Но вот этот путь отшельника, вам нужно его прожить, пройти. И именно в этом моменте, когда вы будете одна, к вам будут приходить ясности, к вам будут приходить возможности для развития вашей души. Только в тишине можно понять, кто вы и для чего вы здесь. Вы задаете эти вопросы Вселенной, Богу, людям. Вы ищете свой путь. Многие его уже, говорю, нашли, уже многие понимают, но некоторые только будут вставать на этот путь. Обращайте внимание на знаки. В поле у вас человек, рыцарь жезлов. Если он еще раз выйдет, это точно 100%, он будет проявляться в вашей жизни. Сейчас он думает о вас. Вот кто меня сейчас смотрит, не для всех информация, девочки, но там у кого-то мужчина прям хотел выпрыгнуть на своем коне со своими жезлами. Так что сейчас все будет видно. Итак, просто у нас тема тут совсем другая. Тут мужчина выпрыгивает. Ну, вот, у меня, как всегда, интересно. Итак, смотрим дальше. Он меня немножко сбил. У кого-то мужчина такой энергичный, неугомонный какой-то. Так, кто меня сейчас еще смотрит из девушек, да, женщин? Так, вы в поисках себя, у вас определенная миссия на Земле, вы тут мудрая, да, поняли, да? Кто меня сейчас еще смотрит из девушек? Действительно, радость приносите людям, счастье. Вы очень энергичная, очень светлый человек, очень теплый человек, радужный. С вами очень комфортно. Вы действительно любимчик высших сил. У вас очень мощная энергетика. Вы ищете действительно себя, свой путь. Многие уже вышли на свою дорогу и действительно получили какой-то опыт. Вы идете в правильном направлении. Те девочки, те девушки, которые еще, говорю, только ищут себя, слушайте внимательно информацию, которая сейчас будет приходить к вам, и к вам будет приходить ясность. Вы очень много поймете для себя, потому что не случайно вы попали на этот расклад, да, кто-то случайно, возможно, увидел это видео, нажал на эту тему. Если мои девочки, которые вы уже давно меня смотрите, то здесь все происходит не просто так. Так, смотрим дальше. Кто вы у меня? Девушка и женщина, которая действительно идет к своим целям, добивается своих желаний, устремленная, отзывчивая. Вы вообще чувствуете, что существуют высшие силы. Вы чувствуете, что вас поддерживает вот какая-то такая мощная сила. Вот вы чувствуете чье-то присутствие рядом с собой. У вас есть мощная интуиция. Вы понимающая. В какой-то момент вы, конечно, яркая. Может быть, у вас яркие волосы, можете одеваться как-то ярко, можете носить драгоценности,
любите, может, какие-то браслеты, кольца, что-то такое. Наколки, может быть, какие-то делаете себе. Татуаж. Есть такой момент. Как-то вот вы себя выделяете. Там, где вы появляетесь, допустим, куда-то выезжаете, с кем-то встречаетесь, знакомитесь, вас запоминают. Вас любят дети также, и люди тянутся на ваш свет, на вашу энергию. С вами интересно. Кто меня сейчас еще смотрит? Кстати, вы можете как принести такую радость, да, и можете своей силой такой мощной даже кого-то обжечь, как говорится, да, пресечь кого-то. То есть, кто относится к вам несправедливо, вы можете пресекать этот момент. Так, кто меня еще сейчас смотрит? Какая девушка? Кто она? Какая она? Королева кубков меня смотрит. Девочка действительно эмпат. Эмоционально очень ранимая, ласковая, нежная. Возможно, водного знака зодиака, но не у всех проиграется именно водного знака зодиака. Но это чаще всего такое может быть. Вы не представляете вообще свою жизнь без любви. Любовь для вас очень важна. Вы в данный момент ищете свое счастье, свою любовь, свой путь, да? Вы идете к свету. Вы умеете любить, вы умеете дарить любовь, ласку, нежность. Очень любите воду, море. Любите смотреть на пейзажи с водой, водопады, фонтаны. Вас любят птицы, вас любят животные. Вы любите природу. Очень эмоциональная личность меня смотрит. Я еще увидела здесь верховную жрицу. Девочки, я вас приветствую, мои хорошие. Да, я и не сомневалась, что меня смотрит сейчас верховная жрица. Именно она, возрожденная, как птица Феникс. Именно она, восставшая из пепла. И действительно, у вас определенная миссия на Земле. По верховной жрице это тяжелая действительно судьба, как я увидела энергии. Это очень болезненные кармические уроки. И прежде чем прийти вам сюда в этом воплощении, вы подписали контракт на это. Поэтому у вас тяжелая судьба. Поэтому у вас такой трудный и болезненный путь. Вы несколько раз падали, несколько раз вам было больно, до такой степени, что можно сравнить с маленькой смертью. И вы возрождались, вот именно как птица Феникс. Возрождались, как это солнце. Вы прошли боль. Вы здесь могли пройти урок любви, безусловной любви. Или вы его проходите сейчас. Урок безответной любви. По верховной жрице вы также могли попасть в треугольники, в четырехугольники. Ваша миссия на Земле такая. Кто не знает, по верховной жрице. Вы должны выстраивать правильные отношения с мужчиной, чтобы они были качественные, в любви, чтобы любовь была взаимна, чтобы здесь был баланс, гармония. Вы должны обязательно не то чтобы официально выйти замуж, но чтобы отношения были построены
как настоящая семья, без третьих лиц, родить ребенка, воспитать, дать любовь, заботу своим детям, мужу, родным, близким, относиться ко всем справедливо, относиться ко всем с любовью. Если, девочки, попадаете в треугольники, а это 100% может случаться с вами, по Верховной Жрице, именно если у вас есть такой урок кармический по дате рождения. Не ко всем это будет относиться, а именно к тем, у кого есть этот аркан в дате рождения. Это расклад общий. Он не со всеми может проиграться 100%. Слушайте внимательно свою информацию. Ловите только свое, берите только свое. Не натягивайте на себя не ваше. Вот. Если вы попали кто-либо в треугольник, вам, конечно, желательно выходить из треугольника. Но ни в коем случае нельзя отказываться от любви. Если есть настоящая любовь, если есть настоящие чувства, то от любви отказываться, отрекаться нельзя. Здесь вы должны выбирать профессии, связанные с помощью населению, услуги населению, помогать людям, заботиться о людях, заботиться о животных. Здесь могут проходить такие профессии, как воспитатели, учителя, психологи, историки, консультанты. Возможно, кто-то занимается эзотерикой, кто-то выбирает путь эзотерики, магии. Может быть, это идет у вас по роду. Может быть, это идет по вашим воплощениям, да? Вот. Куда вас ведут высшие силы? Я думаю, понятно по этим арканам, кто меня сейчас смотрит. Куда вас ведут высшие силы? Я, наверное, соберу карты, чтобы они были все у меня. Куда вас ведут высшие силы? Куда они вас направляют? Куда вас ведут высшие силы? Король кубков. В любовь ведут. Я так и знала, так и хотела сейчас уже сказать. Вас ведут к любви. Король кубков. Пара, союз, любовь. Это родная душа, да? У многих проиграется, что это родная душа, союз, брак, любовь. Вас ведут в отношения, чтобы у вас была любовь, у вас была пара. Здесь идет блокировка. У кого-то была любовь или сейчас на данный момент, но она заблокирована. С мужчиной, с которым есть у вас любовь, взаимные чувства, у вас заблокировано. Здесь могут происходить разного рода негативные какие-то события в вашей жизни, неприятности, обстоятельства, скованность какая-то. Также могут проходить блоки, страхи, комплексы внутренние, да, внутренние конфликты. Куда вас ведут высшие силы? Вас ведут к стабильности, вас ведут к радости. С чем связана блокировка? Тупик.
Или на данный момент у вас тупик, или у вас... Сейчас посмотрю. Да, тут нужно пройти путь, нужно преодолеть препятствия. В общем, смотрите, у вас в вашем поле, в вашей судьбе, в вашей жизни есть король кубков. Кто его еще не встретил, он у вас на пути будет. Кто его уже встретил, у вас с ним любовь, у вас с ним взаимные чувства, у кого-то вообще может проиграться свадьба, отношения и так далее. Но потом у вас идет блокировка. У кого-то вы жили вместе с этим мужчиной, да? Здесь рассказана о вас история. Здесь могут даже проигрываться треугольники, говорю. Спрашиваю, что такое блокировка? У вас препятствие, у вас вмешательство как будто в вашу судьбу. Да, треугольники, девочки, идет прям, видите, я уже поняла по этой карте. В вашу судьбу вмешался третий человек. Вам разбило это сердце. А что здесь еще произошло? Здесь действительно болезненная ситуация, ранена душа. Здесь могли забрать ваше счастье. Здесь произошла полная блокировка вашего счастья, ваших взаимоотношений. У кого-то действительно проиграется третий человек, и вас это очень сильно ранило, вас это очень сильно подкосило. Вы обращались к богам, вы обращались к высшим силам за помощью. У вас ушла земля из-под ног. Вам не хотелось вообще жить даже, вам ничего не интересно стало. Ситуация очень тяжелая. Вы боролись за свое счастье, вы боролись. Даже когда вы чувствовали уже, что происходит что-то нехорошее, вы пытались удержаться на плаву, как можно сказать, да, так выразиться. Вы оборонялись, вы защищались. Но здесь много слез, много боли. Как будто нож в спину. Даже могу сказать 3 ножа. Возможно, не один раз с вами это происходило. Не один раз. Словно 2-3 раза у кого-то. Вы испытывали такую боль. Так. Да, Луна. Здесь очень серьезный был момент. Вы попали в какую-то такую действительно ситуацию. Это кармическая ситуация, это урок, связан с треугольником. Вы должны его были пройти, вы должны были это все испытать, пережить. Вы вообще не могли понять, как вы сюда вообще попали, в эту Луну, да? У вас было такое состояние, вам не хотелось, говорю, ничего. Не работать, не общаться с кем-либо. Вы вообще не могли понять, что происходит. Как это вообще случилось такое с вами? И для чего это случилось? Вы очень долго находились в болезненной в болезненном состоянии. Вы не спали много ночей. Вы молились. Вы искали ответы на свои вопросы. Здесь предательство, обманы, ложь.
Но вы вышли. У кого-то этот момент, период был и закончился. Несмотря на то, что с вами происходил такой болезненный урок, вы все равно вышли в победителя. Вот вы возродились, как та птица Феникс, понимаете? То, что нам показали, это ваша сигнификация. У вас есть такая сила в вас. Падать и вставать, понимаете? Падать и возрождаться. Вы здесь очень сильная, очень стойкая. Вы недаром выбрали для себя этот путь, прежде чем пришли в этом воплощении, прежде чем душа ваша воплотилась. Все, девочки, вы это многие прошли, понимаете? Я даже вот так сделаю коррекцию. Вы вышли в победителя. Несмотря, говорю, на то, что вы вообще пережили, что это с вами происходило. Долго ситуация длилась, долго был какой-то застой. Сейчас покажите, пожалуйста, что сейчас происходит. Что сейчас происходит с этой девушкой, женщиной, в каких она энергиях? Что на данный момент сейчас с ней происходит? Я так думаю, что это показали ваше прошлое, ваш урок. Вы сейчас более-менее выходите в стабильность, в гармоничное состояние, начинаете уже потихоньку себя гармонизировать, радоваться жизни, уже занялись каким-то делом, готовитесь к празднику, возможно, да, вот готовитесь к каким-то новым событиям в вашей жизни. У кого-то есть любимое дело, кто-то уже увидел свою дорогу, свой путь, свое направление. Увидели подсказки, знаки Вселенной, да? Вот. Движетесь, энергии ваши улучшаются. Что сейчас еще с вами происходит на данный момент? Я тасую долго колоду, девочки. Я могу сказать, что вы, кто-то из вас очень сильно волнуется. Кто-то, знаете, в каком-то состоянии, действительно таком, в замешательстве в каком-то непонятном вообще состоянии. Так, кто сейчас, так, в каких энергиях? В поле у вас есть мужчина. Рыцарь кубков. Романтичный. Романтик. В каких вы сейчас находитесь еще энергиях? Да, я же говорю, кто-то еще висит. Кто-то еще висит. У кого-то еще ситуация застоя. Я хочу сказать, что просто кто-то вышел уже из этого опыта, да, из этого урока, а кто-то еще будет заходить только в этот урок. И кто-то еще выходит только, да. То есть, смотрите, говорю, у Вселенной нет времени, у каждого будет свой какой-то момент. Ситуация еще зависшая у кого-то. Здесь вы обращаетесь многие к высшим силам, да, или к богам. Вы тут обращаетесь к мудрым людям за советом, ищите себя, ищите свою дорогу все-таки. Есть непонимание того, что вообще происходит все-таки. И что вам дальше делать. Да, видите? Кто-то уже видит этот свой путь, да, свою дорогу, уже строит планы на будущее, видит ее, понимаете? Видит свою дорогу и какая она. Видит, в общем, свою цель. Планирует, визуализирует, чувствует, да? А кто-то еще вот какой-то момент повисит в этом состоянии и только потом уже увидит свое направление, да, увидит направление, увидит путь, поймет все, осознает, может кто-то подскажет вам, может быть вам придет ясность после этого расклада,
куда вам двигаться, что вам делать и куда вас ведут высшие силы. Давайте посмотрим. Так, вы выходите на свою дорогу. Умнички. Все, выход будет. Давайте спросим у высших сил, куда они вас ведут. Куда они вас ведут? В силу ведут, девочки. Вот это мощь. Я теперь поняла. Вас ведут в силу, вас раскрывают силу, вас раскрывают потенциал. Недаром вышла Верховная Жрица. Верховная Жрица. У кого есть, говорю, по роду эти знания тайные, да, и если вы в прошлом воплощении занимались эзотерикой, были магами, целителями и так далее, то в этом воплощении вам нужно обязательно продолжать это занятие, это дело, открывать в себе и вспоминать ваши все знания, раскрывать в себе интуицию, силу и принимать ее. Кто не принял силу еще, вам высшие силы говорят ее принять. От нее отказываться ни в коем случае нельзя. Почему могут быть такие болезненные уроки? Почему именно связано с таким стрессом? Через стресс раскрывается сила, через стресс раскрываются способности, особенно способности медиума, ясновидения, яснослышания, понимаете, и так далее. То есть здесь может даже с этим связано. Это нужно смотреть уже на личных раскладах. Это расклад общий, поэтому кому интересно, обращайтесь. Можно сделать формулу души, посмотреть ваш потенциал, ваши все уроки, задачи, ваши дары, таланты, с чем вы пришли на эту землю, да, какой урок выполнить, кем вы были в прошлом, есть ли долги из прошлой жизни, и на что вам вообще обратить внимание, кто вы вообще здесь, да, ваше предназначение, его обязательно нужно выполнить. От предназначения уходить нельзя, иначе будут проблемы. Итак, вас ведут в силу, вас раскрывают силу. Замечательно. Что вы должны понять? Вас еще ведут к росту, к процветанию. У вас будут завязываться знакомства, нужные связи. У вас идет благополучие. Как только вы в себе будете раскрывать свою силу, получать знания, у вас сразу открывается финансовый поток, понимаете, к вам идут возможности. У вас сдвигается с места ваше дело, да, ваша работа. Здесь может проиграться и смена работы. Здесь кто-то пойдет на обучение. То есть у вас пойдет такой прогресс в плане того, что стояло, что не двигалось долго в карьере у кого-то, кто-то чем-то занимался, да, в каком-то вашем развитии был застой. Здесь идет не знаю, как это сказать, прорыв. Здесь идет прорыв прям в десятку пентаклей. То есть вы станете замечать, что к вам будут приходить люди, кому будут приходить клиенты. Через людей, через знакомства вы будете получать нужную информацию. Так задумали высшие силы. Вас выводят на ваш путь, на вашу дорогу. Также может проиграться, кому актуально
здесь вас будут выводить в семейные отношения, в стабильные отношения, в гармоничные, где есть процветание, где есть рост. Действительно, у вас ваша вот цель связана с работой, у кого-то с карьерой, в которую вы очень долго вкладывали свою энергию, свой ресурс. Ситуация долго была такая зависшая какая-то, тупиковая, можно сказать. Что-то не двигалось, не продвигалось. Был какой-то застой. Действительно, сейчас это сдвинется с мертвой точки. Куда вас ведут высшие силы? Что вы должны понять? Что вы должны понять? Быстро нужно, говорит, двигаться. Смотрите, здесь нужно движение. Поймите, что здесь нужно движение. Что продолжайте, допустим, свое дело. Продолжайте что-то вообще делать, творить, двигаться. Чтобы не было застоя. Чтобы не было только мечтать. Да, чтобы только визуализировать, допустим. Сидеть там на диване, на кровати, допустим, да, или там и ничего не делать. Нет. Помечтали, провизуализировали и сделали какое-то действие. То есть здесь уже нужно включиться в работу. Если это касается работы или карьеры, да, если касается отношений у кого, то здесь тоже пойдут движения, здесь пойдут знакомства даже, здесь пойдут такие моменты, будут в вашу жизнь прям врываться, знаете, какие-то возможности. То есть станьте наблюдателем и смотрите, что сейчас будет происходить в вашей жизни. Не упускайте шанс, не упускайте какую-то возможность, понимаете? Если к вам идут люди, зачем-либо обращаются, обращайте внимание, о чем они говорят, о чем они просят. Здесь будет как раз подсказка, возможно, здесь будет направление, какой путь вам выбрать, какую профессию вам выбрать. Вас, допустим, спрашивают, а умеете ли вы делать то-то, то-то, да? А умеете ли вы делать еще что-то, да? То есть обращайте внимание, что от вас хотят, что у вас вообще спрашивают, на какую тему разговаривают. Теперь обращайте внимание на вот эти знаки. Они будут повсюду. Они идут к вам, понимаете? Потому что вы здесь верховная жрица. Кто уже знает об этом, девочки, да, то, конечно, умнички. Кто не знает, кто только будет становиться на этот путь, это для вас, конечно, информация, то вас ведут высшие силы, вас направляют, понимаете? То есть, значит, здесь нужно делать в этом разворот. То есть, точно обратить на это внимание и что-то пробовать в этом направлении. Что вы должны еще понять? Да, выходите в мир. Я же говорю, вот с потока идет. Выходите в мир, расширяйте свой кругозор. Знакомьтесь с людьми, с новыми. Они сейчас будут появляться в вашей жизни. Их будет настолько много, что вы будете вспоминать, хотела сказать, этот расклад. Вы будете менять сейчас свою жизнь кардинально. Вы выходите в люди, вы выходите в глобальные изменения вашей судьбы. Сейчас все начнет меняться. Здесь могут проиграться действительно судьбоносные знакомства с людьми, с мужчиной. У вас определенная миссия на Земле, действительно, работа с людьми. Как я сказала ранее, работа с населением, да, там. Вы будете постоянно в движении. Вам здесь говорят, выходите в люди, выходите в свет, выезжайте общаться на природу, на прогулки, встречайтесь.
То есть не закрывайтесь от людей. У кого-то действительно будет связана ваша сейчас деятельность с людьми, вас будут знать большое количество людей. Вы будете известны на весь мир практически, вы будете знамениты, вы будете популярны. То есть вас будет знать весь мир по той профессии, в которой вы будете себя направлять, да, то есть какую профессию вы вот выберете, вас будет знать большое количество людей. У вас действительно меняется жизнь. У кого-то могут проиграться даже переезды. И вас даже высшие силы подталкивают к тому, чтобы вы действительно менялись сейчас. Меняли себя кардинально. Возможно, даже поменяете кто-то прическу, цвет волос, одежду, да, гардероб. То есть займетесь вообще своей жизнью настолько, что вы перевернете ее на 360 градусов. То, что долго не происходило, то, что долго было как будто запечатано, да, то есть вы проходили вот такой момент боли, момент кризиса, то все, вы выходите уже на свой путь, на свою дорогу, и высшие силы вас здесь, могу сказать, благословляют. Они вас ведут, они вас направляют, подсказывают и дают вам людей. Что еще хотят сказать высшие силы? Да, был поиск себя. Да, вы тут уже мудрая, вы тут уже умная. Королева мечей. Вы искали свой путь, и вы наконец-таки, многие, кто сейчас смотрит, к вам придет ясность. Вот по королеве мечей вы уже поймете, кто вы уже определитесь со своим предназначением, со своей деятельностью и двинетесь вперед. Вы примете эту силу, которая идет к вам. И вы наконец-таки поймете, кто вы. Да, долго ситуация вот не длилась. Очень долго был застой. Вы научились ставить границы, вы научились людям говорить «нет». Вы не нарушаете правила других людей также. И вы не позволяете, чтобы другие люди тоже нарушали ваши принципы, ваши границы. Вы очень долго искали свой путь, очень долго бродили. Что еще вам хотят сейчас сказать высшие силы? Был пройден, я сейчас еще, кстати, спрошу, вы проходили урок баланса давать-брать. Здесь, пожалуйста, обратите внимание на эту карту и на этот урок. Здесь для Верховной Жрицы это очень важно, чтобы был баланс. То есть, когда вы общаетесь с людьми или вы находитесь в отношениях, здесь очень важно сохранять баланс. То есть, не быть спасателем, только давать, отдавать свою энергию, отдавать свое время. Также человек, с которым вы общаетесь, должен вам давать взамен что-то, да, то есть время, энергию также, деньги, подарки, внимание. Если вы говорите кому-то ласковые, нежные слова, но также человек ваш любимый должен вам давать это, да, то есть должен давать вам чувствовать себя счастливой, любимой, желанной. Должна быть гармония. Что хотят сказать вам высшие силы? Вы выходите и получаете свой трон, понимаете? У вас исполняется ваша мечта, ваше желание. Вы здесь наполняетесь энергией, вы здесь становитесь
вообще богиней своей жизни. Вы гармонизируете себя, вы выходите во все энергии. Земля, вода, огонь, воздух. Вы здесь уже выходите в свое счастье, да. У вас процветание идет, карьера, да, рост ваш. То есть у кого касается отношений, здесь будет переход на другой уровень, да. Здесь судьба меняется, девочки, смотрите, фортуна, да. Колесо судьбы, колесо фортуны. Высшие силы говорят о том, что готовьтесь к переменам. Это счастье, это удача, это судьбоносный момент, это по судьбе. Этого было не избежать. Все, что вы сейчас услышали в этом раскладе, и кто пережил такой болезненный урок, такой болезненный опыт, это все происходило по судьбе, не просто так. Вы проходили здесь минимум 2 урока. Урок баланса давать-брать, урок по Верховной Жрице, треугольник, даже можно сказать, что 3, минимум 3 урока вы здесь проходили. И я хочу сказать, что вы его прошли достойно. Вы вышли победителем. То, что нам сказала эта карта, вот я сделала коррекцию, да, еще раз покажу. Вот вся ваша боль, мы сделали коррекцию, вы все это прошли, все ваши трудности, и вы вышли в победу. То есть вы приняли свою силу, которая так стучалась в вашу судьбу. Вы начинаете здесь заниматься своей жизнью, своей деятельностью, своим развитием. Кто-то идет в обучение, да? Кто-то уже начал обучение какое-либо, может, записались на какие-либо курсы. Вы здесь любознательная, разносторонняя личность, постоянно чему-то обучаетесь, вам все интересно, вы себя развиваете, умнички. Так, подсказки, ух ты, на дне колоды, смотрите, девочки, еще джекпот, я называю эту карту. Вам высшие силы дарят подарок с небес от высших сил, удачу. О, смотрите, что у нас тут происходит. Девочки, в вашу жизнь идет император. Я хочу сказать, что это подарок от высших сил. За то, что вы испытали такую боль. Вы прошли уроки свои, да? Превосходно завершили их. И в вашу судьбу идет человек. Да. Сами высшие силы, смотрите. Сами высшие силы. Действительно, у вас сейчас будут перемены. Посмотрите, какие карты идут. Я сейчас их покажу вот так, да? Судьбоносный момент. Судьба ваша меняется. Подарок с небес. Здесь исполнение мечты. Здесь идет оберег вас. То есть высшие силы дают вам шанс на любовь, на счастье. Действительно, может кто-то переехать по колесу судьбы, да, то есть кто-то даже вот купит квартиру или дом. И в вашу жизнь входят мужские энергии. Император. Это по судьбе. То есть вот так, по судьбе. Смотрите, девочки, кому-то может проиграться такой момент, что этот мужчина, возможно, вы его знаете. Здесь, потому что император у нас имеет все энергии. По карте суд это может означать переход на другой уровень. То есть ловите сами свои моменты. Сейчас я хочу еще раскрыть, о чем здесь речь. Что высшие силы вам хотят сказать.
Что это за мужчина? Солнце. Очень яркий мужчина, очень судьбоносный, могу сказать, мужчина. То есть он принесет вам радость, он принесет вам счастье. Он идет по судьбе. Идет для стабильности, девочки. Так что встречайте счастье, любовь, благополучие, процветание идет в вашу жизнь. Ваш финансовый канал открывается. К вам будут приходить люди, да, клиенты, кому нужны. То есть здесь у вас идет сдвиг. Наконец-таки ваше колесо фортуны закрутится. Что за мужчина, я хочу еще спросить. Обновление кому-то. Действительно идет новая жизнь. Новая вы, да. Если это отношения у кого-то, если кто-то обновить хочет отношения, то они будут обновляться. Здесь, смотрите, просто вас смотрит много, мне не отвечают толком, кто это. Это новый или это которого вы знаете. Просто он уже будет действительно идти для счастья, для гармонии. Тут такие арканы мощные выходят. Обновление. По справедливости, да, вы это заслужили, понимаете? По справедливости высшие силы говорят, мы дарим этой девушке, этой женщине счастье, подарок. Вот. Чтобы она почувствовала себя любимой. Вас будут любить, понимаете? Вы любимая, вас пара сейчас делаю. Вот. Вы любимая. Вот этот мужчина, он будет вас любить. Вы почувствуете от него любовь, нежность, ласку. Вы это почувствуете. Понимаете? Просто здесь сейчас не отвечают. 3 раза уже спросила, кто. Значит, у каждого будет своя ситуация. Возможно, ну, кто? Вот еще маг вышел, и тот, кто... Смотрите, он вас тоже ищет. Этот мужчина мечтает о вас. Кто-то был на расстоянии, говорю, у кого-то так проиграется. У кого-то мужчина мечтает о вас. Вот когда он вас увидит, вы будете именно той девушкой, женщина, да, или будет именно тот образ, который он действительно создавал в своей голове. Может быть, видел вас во сне, понимаете? Здесь вот такой идет судьбоносный момент. Он, когда вас увидит, он влюбится. Вы для него будете самая яркая звездочка, да, на небе. Самая замечательная, талантливая, интересная, необычная, загадочная, понимаете? С тонкой интуицией. Вы здесь будете для него звезда. Он еще и маг, понимаете? У него будет очень мощная энергетика. Вы это почувствуете. Вы почувствуете этого мужчину, который будет входить в вашу жизнь, да, в вашу судьбу. Вы это почувствуете. Он очень хорошо знает психологию мужскую, женскую, да. То есть он будет очень красиво говорить или очень грамотно, красиво излагать свою речь, когда будет писать, допустим, сообщение. То есть он будет подбирать слова, он будет знать вообще, как с вами обращаться. То есть очень умный мужчина идет. Давайте еще хочу на него одну карту, чтобы вы поняли, кто это, как вы его узнаете. Как вы его узнаете? Он еще король жезлов у нас. Он очень будет страстным мужчиной, он очень будет вас желать, понимаете? Вы будете его зажигать, вы станете путеводной его звездой, зажигалочкой. У него к вам будет страсть, понимаете? Вот, верховная жрица. Сейчас это тайна, сейчас вы еще об этом не знаете. Но вы его будете так манить, так приманивать своей энергетикой, что он просто зависнет на вас. Он просто не сможет вообще. Да, вот я говорю и не сможет. То есть он просто не сможет без вас. Вот. Он вас выберет. Так что вот такой, девочки, получился расклад. С кем резонирует, пишите. Мне очень интересно, у кого
такая судьба, у кого как проигрывается. Не забываем, говорю, что это общий расклад. За личным раскладом обращайтесь в личное сообщение. Просто проиграться может не у всех 100%. Также обращайтесь, кому интересно, за формулу души, чтобы узнать свой, говорю, потенциал и ваш путь предназначения. Это очень важно, выполнить свой путь предназначения и понять, кто вы вообще, да, и какие уроки пройти. А я вам желаю любви, счастья, гармонии, процветания. Пусть у вас исполняются все ваши мечты и желания. А с вами была Ксения. Пока-пока.